Бог больше любит нас, чем может любить отец, мать или друг, или кто-либо другой, и даже больше, чем мы сами можем любить себя. Святитель Иоанн Златоуст. Имея Бога, не бойся, но все попечения твои возложи на Него, и Он позаботится о тебе. Верь без сомнений, и Бог поможет тебе по милости своей. Преподобный Варсонофий Великий. Подобно тому, как люди идут на войну не для того, чтобы наслаждаться войной, но для того, чтобы спастись от войны, так же и мы приходим в этот мир не для того, чтобы наслаждаться им, а для того, чтобы спастись от него. Святитель Николай Сербский.